Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Василя. И сегодня мы свяжем с вами вот такую вот корзинку круглую с отворотом из хлопкового шнура. В этой корзинке я связала идеальный круг из 6 рядов. В подсказках я оставлю ссылку на видео идеального круга. По нему вы сможете связать круг любого диаметра. А в данном видео я покажу, как связать стеночки и как сделать отворот с бесшовным соединением, так чтобы при отвороте не было видно шва. Для вязания нам потребуется хлопковый шнур. Я использовала фирму Saltera 3 мм. Цвет у меня розовый, в моточке 70 метров. Я связала вот такую вот корзинку, и у меня остался еще вот такой вот остаток. Также нам потребуется крючок номер 5. Я им вязала донышко и стеночки до отворота. Также крючок номер 6. Им я провязывала уже отворот. Корзинка у меня получилась по донышку 10 сантиметров. И в высоту у нас корзинка приблизительно 8 сантиметров. Итак, приступим к вязанию. Начнем вязание первого ряда. Для этого мы крючок будем вводить под вот эту заднюю дужку косички и под перемычку. Вводим крючок, захватываем рабочую нить, вытягиваем петельку и провязываем столбик. Далее снова вводим крючок под дужку косички, под перемычку и снова провязываем столбик. Петлю на крючке мы вот так затягиваем, чтобы не было больших отверстий. Дальше снова точно так же. Вытянули петлю, 2 петельки на крючке провязываем вместе и петельку затягиваем на крючке. Так провязываем вдоль всего края нашего круга. Вот таким образом провязываем до конца столбиками без накида. Здесь я покажу уже, как сделать соединение. Провязали первый ряд, теперь делаем соединение, вытягиваем петлю, находим первую нашу косичку, заводим крючок с изнанки и петлю вытягиваем. Теперь находим наш столбик, откуда выходит вот эта наша рабочая нить. Вот он. Заводим центр галочки и петельку надеваем на крючок. Затягиваем, захватываем рабочую нить и вытягиваем петлю. Провязываем столбик. Последующие ряды мы будем вязать узором галочки в раскол. Крючок будем вводить в центр галочки. И с обратной стороны у нас крючок должен выходить также по центру. Вытягиваем нить и провязываем 2 петельки на крючке. Не забывайте подтягивать нить, вот эту петлю на крючке. Заводим крючок в следующую галочку. Также должен он выйти по центру. Вытягиваем и провязываем. Галочками в раскол провязываем до конца ряда. Провязали второй ряд, делаем соединение, вытягиваем петельку, заводим крючок с обратной стороны под косичку и захватываем петлю. Протянули ее наизнанку. Теперь вводим крючок в галочку, откуда выходит наша рабочая нить. И накидываем петлю на крючок. Затягиваем,
Захватываем рабочую нить, вытягиваем петлю и провязываем столбик. Далее вяжем точно так же галочками в раскол, вводим крючок в центр галочки, провязываем столбик, не забывайте подтягивать петлю и снова центр галочки и провязываем столбики. Далее вяжем до конца ряда. Также вяжем последующие ряды. Вяжем на определенную высоту до места, где мы будем делать уже отворот. Я провяжу сейчас ряды, потом скажу, сколько у меня получилось. Провязала я 7 рядов галочками в раскол. Теперь последующие ряды мы будем вязать уже для отворота. Вязать мы будем уже крючком номером 6. И для того, чтобы у нас не был виден при отвороте вот этот шов, мы сейчас сделаем немного другое соединение. И еще мы будем вязать уже не галочками в раскол, а между столбиками, вот под косички. Вытягиваем петельку, и крючок мы заводим не с изнанки под косичку, а с лицевой стороны. Захватываем нашу петлю и протягиваем. Протянули. Теперь вводим крючок в петельку и между вот двумя столбиками, вот сюда. Берем рабочую нить, немного подтягиваем, захватываем и провязываем. Провязали столбик. Теперь вводим крючок в следующее отверстие между двумя столбиками. И точно так же провязываем столбик без накида. И так далее провязываем между столбиками до конца ряда. Там мы снова сделаем соединение. И я покажу, как провязывать последующие ряды. Провязали до конца ряд и делаем точно такое же соединение, как в предыдущем ряду. Крючок заводим с лицевой стороны. Вывели петельку, теперь на крючок и между двумя столбиками. Захватываем рабочую нить и провязываем столбик. Таким образом, шов у нас будет теперь с этой стороны, вот он. И при отвороте он закроется, а с этой стороны у нас не будет видно шва. Далее мы вяжем точно так же между столбиками, вводим крючок под косичку и провязываем столбик. И таким образом мы довязываем до конца ряда, делаем точно такое же соединение. Последующие ряды вяжем точно так же. Я провяжу с учетом первого ряда еще 5 рядов. Провязала 5 рядов для отворота. Сейчас мы посмотрим, как это будет выглядеть. Вот таким образом отворачиваем и смотрим. Для меня достаточно столько рядов. Если вы хотите отворот побольше, можете провязать еще несколько рядов. А сейчас я покажу, как сделать обвязку края и соединить последний ряд. Теперь мы будем обвязывать по внутренней стороне, потому что мы будем делать отворот, и вот здесь у нас должна образоваться косичка. Поэтому мы заводим крючок, получается, с изнанки и захватываем петельку. Протянули петельку, берем рабочую нить и провязываем
соединительный столбик. Далее мы будем вязать за вот эти вот дужки-косички. Получается, за внутренние, которые находятся у нас внутри корзинки. Теперь заводим крючок. Нить рабочую держим вот здесь вот. Захватываем ее и провязываем нашу петельку. Следующую. И таким образом мы будем провязывать вдоль всего края нашей корзинки. Таким образом у нас получится по краю косичка. И при отвороте, когда ее мы развернем вот так вот, у нас косичка будет с этой стороны. Довязываем ее до конца, я покажу, как сделать соединение. И завершим вязание. Довязали до конца, я обрезала уже нить. Теперь мы эту петельку полностью вытягиваем. Беру крючок поменьше и завожу под вот эту первую косичку. Захватываем кончик нити, вытягиваем. И теперь нам нужно завести его вот сюда. Таким образом мы соединили, и у нас получилась точно такая же косичка. Теперь кончик нити мы просто прячем вот здесь вот. Корзиночка наша готова. Если есть вопросы, пишите в комментариях. Подписывайтесь на мой канал и вяжите вместе со мной.